Что в природе действительно бессмертно? Досмотрите до конца. Пятый факт по-настоящему удивит. Первый факт. Гриб кардицепс превращает муравьев в послушных зомби, полностью управляя их движением. Второй. Деревья общаются, передавая питательные вещества через подземный грибной интернет. Настоящая лесная соцсеть. Третий. В ультрафиолете утконосы светятся бирюзовым, словно инопланетяне в ночи. Четвертый. Сердце синего кита размером с маленький автомобиль и бьется всего 6 раз в минуту. Пятый. Разгадка. Медуза туритопсис способна омолаживаться бесконечно, фактически становясь бессмертной. Хотите еще? Подписывайтесь на канал.